Не стоит торопиться и пытаться вскочить в последний поезд-вагон. Возможно, будет правильнее остаться и осмотреть внимательно перрон. Уже растаял в дымке скорый поезд, неся вагоны суматошно вдаль. Как все-таки забавно мир устроен. То радость, то разлука и печаль. Лети, как ветер вдаль, ненужный поезд. Я остаюсь, хоть здесь движения нет. И это еще не сложное, простое. Решение выбрав правильный ответ. Когда в душе покой, в ней мир и свет.